Ну, как ваши злые духи поживают? Наверное, не понимаете, а я понимаю, что люди не могут жить в людях, а эти злые духи живут в людях. Где же он говорит это? Вот во мне. Внутри? Да. Или в голове? В голове, они и в голове, они и в грудях, они вот тут вот меня нервы поднимают, а я их вот так вот начну мять. Они орут, только очень тихо я слышу, кричать: караул, караул. Видите, что сделали? Тут вот разъедают, вот, и потом делают такие трещины на губах, они жаждут воды. Когда, если я слюни чуть выпущу, они так накидываются, но я не выпускаю. Вот изо рта, из дыхательного, выходит наружу и ходит по мне. Потом они тут на воздухе окрепнут и опять отправляются в рот, опять отправляются в кишку.